Я вот смотрю вот сначала, с первой минуты передачи мы обсудили вирусы, опасность вирусов и все, что можно, политики замечательно умеют говорить. И я для себя, вот, так как я иду к тому, что стану народным депутатом, я пытаюсь каждый день понять, правильно ли я делаю, правильно ли я сделал выбор и правильно ли, правильным ли путем я двигаюсь в своей жизни. И вот знаете, у нас политики, вот они сейчас как удавы. Вот они стали перед микрофоном и говорят правильные вещи, совершенно которые нравятся действительно аудитории, аудитория поддерживает. И надо то сделать, и надо то сделать. И знаете, чем я, вот Андрей Комбат, все молодые ребята отличаются от них? Тем, что мы не говорим, а мы, вот я взял оружие и пошел защищать свою родину. Андрей взял оружие и пошел защищать свою родину. Мы люди действия. И мы делаем то, что нужно в этот момент Родине. Волонтеры взяли, видя, что наше Министерство обороны вместе с Генштабом, они абсолютно бездействовали, они не обеспечивали солдат самым необходимым. Действительно, на передовой наши ребята с батальонов территориальной обороны стояли в кроссовках каких-то, кедах рваных, в тапочках, каких-то джинсах нелепых. И не держали в руках оружие, они тоже хотели защитить свою родину. Волонтеры брали и делали. Наши политики про это снова уже продолжали разговаривать. И на данном этапе я бы вам, вот, как представителю партии регионов, я вам вот сейчас э, скажу свою мысль. Я вот два дня сейчас провел в Одесской области, у меня выпал шанс, я только закончил заниматься делами батальона, у меня действительно есть пленные, хотя президент давно сказал, что всех на всех меняем, люди 40 дней у меня до сих пор находятся в плену, и по ним никакого движения нет. Я каждый день созваниваюсь со штабом, снова нет движения, снова действия нет. И вот разговаривая с людьми, знакомясь, я хотел узнать, что действительно, я знаю, что у меня в городе моем, и в родной Виннице люди знают, что их интересует. И вот приезжаю в Одесскую область, и там все, кто были поставлены на должность при регионах, партии регионов, они до сих пор там у власти. И президент опирается на тех, кто э, поставлен еще Януковичем. И люди боятся, они говорят, Андрей, ты говоришь классные вещи, мы тебя поддерживаем. Но мы сейчас не можем ничего сделать, потому что тот, кто назначен регионами, даст нам 100 рублей и мы пойдем голосовать за них, потому что нам до, до сих пор платят деньги. И они снова скупают голоса. Сколько это может продолжаться? И вы вообще, я по-хорошему бы вам советовал, вы там э, обижаетесь, что там кого-то ударили, кого-то в ящик сбросили. Вы за то, что вы натворили, за то, что вы довели нашу страну, которая 23 года пусть плохо, пусть непонятно развивалась, но не лились реки крови, за то, что вы довели до реки крови в нашей стране, вы вообще должны ходить на коленях. Не только в этой студии, а выходить на нее, должны стоять на коленях. И радуйтесь, радуйтесь пока. К тому, что президент дает вам защиту и сдерживает тот напор, который бы вас смел, как океан людского негодования, за то, что вы уже натворили в этой стране. Поэтому вы не возмущайтесь тут некоторым словам и некоторым действиям. Это пока настолько вам вежливое и корректное предупреждение, что вам лучше задуматься над этим и не оправдываться.